Всем привет! Сегодня я хотела сделать обзор моих трех любимых продуктов: двое из них это ароматы, и а, один из них это а, вот такой румяна пудра и хайлайтер от фирмы Милани. Начну с ароматов. Хочу представить вам мои любимые. Это Blue Marine by Anna. Очень стойкий аромат. Держится 6 часов и более. Он очень женственный. Это фруктово-мускусный аромат. То есть базовые ноты это фрукты. И далее идет аромат мускус он действительно очень женственный, я могу сказать, вечерний аромат, очень стойкий. С данным ароматом вы не останетесь без комплиментов, потому что пахнет он просто божественно. Ни разу не пожалела о том, что приобрела данный аромат. Он очень экономный за счет того, что достаточно буквально 2-3 вспрыскивания и вы будете пахнуть целый день поэтому рекомендую данный Аромат для любителей фруктовых и мускусных ароматов. Также хотела бы рассказать о фермискаде. Вот у меня классический флакон Блюмарин. У меня тестеры без крышечки, но меня это никаким образом не смущает. Эскада это классический аромат. Я полное название оставлю под э, видео в описании, э, верно, как оно называется. А розовый флакон. Вот э, в такой большой э, квадратном. Э, оформлении также очень стойкий 6 часов и более он продержится на вас вы будете плохо ухать то есть также присутствует мускус в составе фрукты мускус груша но мне пахнет розами мускус совсем не чувствуется это летний весенний на любой пару, я могу сказать, как и для дневного а, пользования, так и для вечернего мне очень нравится. То есть Здесь я мускус совсем не чувствую, здесь для меня а, преобладают именно фрукты. Фрукты, цветы, а, он очень легкий очень приятный и также вы не останетесь без комплиментов с этим ароматом также стойка шикарная 6 часов и более вот блюмарин я на себе чувствую скаду я на себе чувствую буквально два часа далее он у меня у меня не привыкает и я его не чувствую но комплименты также от окружающих получаю и хотела бы рассказать о вот такой компактной пудре называется пудра но на самом деле это не пудра это хайлайтер румяна и бронзер то есть бронзер в двух оттенках более темный, даже в трех оттенках. Это насыщенный коричневый, менее насыщенный и вот такой золотистый цвет. Хайлайтер и румяна. Можно пользоваться как смешивая все-все цвета, так и можно пользоваться по отдельности. У меня есть от фирмы Мальва кисточка, она для консилеров, подходит как раз вот для одной розочки. Сейчас попытаюсь сделать вам сводч на пальцах. Каждого оттенка. Вот так все блестит. Очень классный продукт. Можно использовать. Разве что наслоить можно? Он очень экономный, дает легкое сияние. На видео я не смогу это показать, но очень нежный, очень экономный. Достаточно давно у меня. Я не набираю много продукта. Его действительно надо совсем немного для легкого сияния. Сияние очень нежное. Но я могу сказать, что это больше для загорелого типа. Хотя хайлайтер белый на коже он отдает более золотистым блеском. Поэтому здесь я могу сказать, что продукт больше подходит для. Загорелая кожа будет очень красиво сиять, особенно загорелый вот, хайлайтер будет очень красиво сиять на вашей коже. Он очень экономный, действительно, продукты его полностью израсходовать очень сложно. Здесь, по-моему, 12 грамм 10 грамм 10 грамм то есть вам его хватит надолго здесь есть описание какой цвет вы на какую часть лица наносите у меня в оттенке 01 их три оттенка есть более розовый но он более как именно армяна есть второй оттенок но там также там больше по моему коричневых оттенков для меня самый выгодный вот был и самый экономный это в оттенке 01, потому что его можно использовать как румяна, как бронзатор, как хайлайтер. И также можно смешать и нанести полностью на все лицо, для того, чтобы у вас было нежное сияние. Действительно экономичный продукт, фирма классная. Хочу еще попробовать блеск от этой фирмы, очень его хвалят, все продукты в принципе хвалят. Ну вот, данная покупка я не разочарована, мне нравится. Пользуюсь, но такое ощущение, что им вообще не пользуются, потому что он действительно очень экономный. Эту розочку стереть. Я не знаю, нужно каждый день в течение года пользоваться, чтобы хотя бы э, розочка стала нерельефной. Э, поэтому данные продукты я вам рекомендую. Надеюсь, видео будет для вас полезно, оно вам понравится. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.